На въезде в город со стороны микрорайона Елецкий может появиться скульптурная композиция «Салют Липецка». По крайней мере, такой проект сейчас обсуждается в профессиональном сообществе. По замыслу автора Игоря Мазура, скульптура в высоту может быть около 20 метров с подсветкой. Еще один обсуждаемый проект – памятник святым благоверным князьям Петру и Февронии. В планах установить на улице Ленина у Дворца бракосочетания. Скульптуры формируют архитектурный образ города, считает архитектор Липецка Татьяна Азова. Чем больше будет на улицах интересных композиций, тем лучше.